спать надо, да? Все, давай, давай. Конец, чтобы не мотался. Конец, чтобы не мотался. Денис, конец поддерживает по лицу. Крути, не видно. Крути, не видно. Все, давай снимаем. Посади и снимаем. Да? Все. Опа, все, возьми. Так, снимаем. Спокойненько. Так. Берем ключ. Ну что ключом? Все освободили, потом снимаем. Так, выбиваем молоточком. Если 4 не тут, молоточком выбиваем. Чтобы видно было так и все. Так, теперь легким ударом молоточка, легким над столом. Хоп-хоп. Все. Угу. Легкий, да? Один раз. Тук, хоп, следующий. Вот. Вот так вот. Еще следующий. Поднимаем. Посадим, может, посадим еще. Деталь снимаем, немножко ее обожми, чуть была похожа на деталь, и пойдешь ее рядышком здесь. Все, клади ее туда, около детали. Вот, все. Вот сюда кончено. Так.